Ну, мне надо скутер сделать. Он с документами, надо его собрать. Ну, давай возьмемся, допустим, за раму. Снимем проводку. Вот тут может быть намотано, ну, шо, неизвестно, что тут может быть под эту изоленту. Ее помоем и тут резьбы. Ну, в общем, начинаем. А там уже как-то, главное начать. Там будет видно. О, видишь, скруточки спрятаны. Значит, там уже есть какой-то движняк. По-любому что-то намутили там. Видишь, замок тоже на каких-то скрутках. Просто смирись, что ты залип здесь надолго. И лучше делать все не спеша и качественно. Смысл тебе спешить? Вот, например, это разве японский болтик? Блин, я так не люблю китайские запчасти, это капец. А замок китайский. Проводка шла. Вот сюда она шла. Все сняли с нее. Тут остался тросик. Вот я сейчас ее хочу проверить. Если он не заклинил, легко ходит, то я его не буду вытаскивать. Тут тросик на замок. Это надо все помыть. Далек. Вот это у нас заводская идет. Или это сам кто-то поставил? То был тут сигнал, а тут что было, неизвестно. Лопнула чашка. У меня ее даже нету. То надо где-то купить. Ну все, это на мусор. Не, ну можно заварить, но я... Блин, что заварить? Уже тогда все полностью снимать. Ну, болтики японские, то я их ставлю сразу на место. Ну да, если уже начали нормально делать, то уже делаем нормально. Потом болото, вот это болото, вдруг оно будет мешать тебе открыть багажник. А там у тебя что-то срочное. Значит, делаем уже качественно. Помоем его от болота. И... Ну, не болото, а там вот эту грязь. Интересно, это солидол еще японский? Вы только зацените. Made in Japan. Да ты что, гонишь? Что? Это очень круто. Да, мне нравится. А как он ходит легко. Очень легко. Как легко ходит. Это Япан. С тросиком повезло. Это Япан. Японский. Да, я заценил это. Класс. Но сразу видишь, он кривой. Вот эта пластина кривая. Сразу ее равняем. Потом может быть что-то, какие-то нюансы. Надо ее сразу выровнять. Ого, у нас сильно это что? Ну все. Ну не очень ровно. Ну нормально, Олег, ты что гонишь? Хватит. Что ты обязан сюда посмотреть. Хочешь, ты не хочешь. А вдруг там лопнул сайлентблок или еще что-то. Ого, что-то было так что. Вроде все нормально, да, но потом на другую сторону смотрим. А тут косяк. Ну это косяк, дефект.
Короче, я вижу уже сорванную резину там, сорванную резьбу. Уже видно вот, что резина на сайлентблоке лопнула. Почти лопнул. Да. Казалось бы, что это просто рама, это что тут типа, ну даже с самой рамы возникают головнички вот такие. То надо где-то, где их искать, сайлентблоки. Ты хочешь, чтоб я сделал вид, что я это не видел, что тут резьба, да? Сорвано почти. Что тут сайлентблоки почти уже. Типа сделать вид, что тут все нормально, собирать вот так, как есть. А вот эта трещина. Вот тут трещина есть под болотом. Тут трещина есть. И что, мне ее так оставить? Конечно, нет. В общем, на этом споткнулся я. Процесс сборки замедляется. На первом же, даже на раме. Надо чашку, надо сайлентблоки, надо болт. И что вы предлагаете? Поездит еще? Тут все нормально, пацаны, ставим двигатель. Видишь, вот эти... Это был болт, он типа приваренный был. Вот так как тут. И они его просверлили, нарезали там резьбу типа. Я думаю, что вы поняли. Видишь, типа отсюда приварен. Такой глухой болтик, в общем. До рамы точной сваркой заварен. И что делать? Можешь сказать, что это мелочи. Но видишь, что произошло? Ну, типа оно сорвалось, оно не выкручивается, не закручивается. Все, это уже, ну, что можно сделать? Гайки приварить с внутренней стороны, да? Или болты. И вот тут еще два обломанных болтика надо выкрутить. Один и два. Мне уже плохо стало. Что-то попробую, конечно, его выкрутить. Вряд ли получится. Ну да, его же сломали. Не зря его сломали. Поэтому... О! Это так же самое, я его сорвал ключом. И дальше он пошел легко. Химия для мойки двигателя. Отмываем раму. Дождем классно мы. Да, вот эти места, вот тут тяжело идет. Ну потому что тут такой слой масла с пылью. В общем, тяжело, надо отверткой. Тут надо заварить, потом вот тут в двух местах, вот тут и вот тут. Я начинаю вот с первой и так и иду туда, проверяю. Вот беру болтик, все резьбы,
каждую резьбу. Вот тут, тут. И вот я дошел. Сюда дошел, а тут не закручивается. В общем, надо мечиком прогонять. Потом не смогу я пластик закрутить. Вот прогоняю. Не, ну. Да, вроде пошло. Вот тут, например. Тут вообще как будто сорвано, бачишь? Капец. Сейчас я попробую, если она нарежется, нормально будет. Да это типа как заклепка, видишь, чик. С резьбой. Я еще не пробовал эту штуку делать. Но по идее, да, оно расклепывает его. Надо будет попробовать. Например, тут просверлил, и потом я вставил, расклепал, и у тебя получится. Но тут надо шпильки. Нашел 2 болтика, вроде фирменные. Вот эти болтики просто... Вот тут надо, чтобы были шпильки, тут пластмасса, потом еще багажник идет. Должно быть длиннее, чем вот тут, должно быть длиннее, чем тут. Вот резьбы вот эти визуально они целые, смотришь, резьба есть. А когда начинаешь закручивать, оно не закручивается, прикинь. Вот с 4 вот этих, где полик, то ни один болт не закрутился. Все 4, что-то, ну, не знаю, что, заржавело или потянута резьба там. Все-таки прошелся еще раз тут, бо что-то мне не понравилось. О, на этот раз четко. Резьбы, шпильки восстановлены, трещины заварены. Ну, дальше надо качелю, сайлентблоки перепрессовать. И болт. А что если вот этот болт прогнать резьбу? То подписчик прислал. Спасибо, Максим. На 10.1.25. Сейчас попробуем. Будем считать, что болты есть, но это еще не точно. А пробовать зажимать. Дальше сайлентблоки надо. Шел качелю какую-то. Вот она даже шире, чем та, что мне надо. Она шире. Но с нее можно взять сайлентблоки. И они, вот я пробую их, там типа, ну, целые они. Они вообще дубовые, типа, ну как сказать. Очень такие жесткие. Нашел вот такую гайку. Думаю, с нее выточить. Обточить вот эти грани. Типа тут доварить вот так. Чтобы уменьшить отверстие. В общем, из этого хочу выточить. Такая штука получилась. Попробую. Ого. Ты что гонишь? Пошло. Но это было очень туго. Ты что, гонишь, блин? Подожди, надо проверить. Да, втулка. Втулка проходит свободно.
То я думав, може я втулку запресовую, бо точив я на глаз діаметр. Так, что-то. Так, надо, наверное, смазать. Что-то туго. Как раз угадал плотно. Так, еще раз контрольно запоминаю, чтобы плоскость, квадратик вот этот, примерно плоскость вот эта, вроде выставил ровно. Ну что, так оно было, да? В общем, я их снял, но я не мог их отцентровать. Но снимал опять, проворачивал. Потому что когда смотришь вот так, вот этот был провернулся. Короче, один в одну сторону, другой в другую. Вот так газовым ключом провернул, выставил. Вот сейчас, да, они... Вот сейчас смотришь, они... Да, они совпадают. А теперь уже можно, я думаю, запрессовать, когда точно выставил. Да, оно снова не совпало. Буду сейчас еще раз, третий раз вытягивать. Когда запрессовываешь, оно, наверное, его давит и проворачивает. Вот выставляешь ровно. Вот сейчас видишь, оно влево ушло. Но если напротив вот этой плоскости влево, надо снова выдавить, дать правее. Вот эта втулка, она его чуть-чуть, знаешь, доворачивает, запрессовывает, типа как щить, и проворачивает одновременно. Надо вот тот скользящий подшипник. Сейчас уже, да, вот с третьего раза идеально совпало. 29,8. Вот эта штука. Ставлю на место. Ну, сейчас попробуем вот этот болтик. Как он вообще? Видишь вот этот джог? Вот в каком положении. Качелька. Так же само зажму и там. Я мог бы зажать пневмо, но я хочу почувствовать, понимаешь, почувствовать именно рукой, что да, оно зажало. Вот тот вороток очень длинный, метровый, по-моему. Не метровый, но длинный очень. То можно легко сорвать таким воротком. Мы почувствуем. Да, надо динамический.
Ну все уже установилось. Да, можно легко сорвать. Но это не тот болт, что сорван, это целый болт. Сейчас, чекай. Все, дальше не идет. Оно остановилось просто. Уже предел там. Не-не, все уже. Сейчас я сначала маленьким. Это тот, что сорванный был. Вроде зажалось. Сейчас еще этим большим. Ну, зажалось. Ну. Не, остановилось. Оно просто остановилось и все. Не идет дальше. Раз и остановилось, и все, это предел. Значит, все нормально. Ага, видишь, что? Сейчас оно на резинах. На скручивание резины работает. Все, рама готова к дальнейшей сборке. Дальше я не знаю, какую вилку я буду ставить. Гидравлическую или такую. Я не знаю, красить. Что-то неохота красить. Может просто подкрасить вот эти места. Или так оставить. Это скутер из старых запчастей. Я не знаю, это не проект. Просто так. Ну, чтобы был на ходу какой-то скутер. С документами. Вот такие диски есть. Алюминий. Можно поставить их на синий джог. Колеса с вилкой заберу с этого джога. Там есть у меня еще одна рама без документов. Можно вот эту вилку. И вот эти диски. И картер есть еще один. И собрать скутер из очень старых запчастей. Ну прямо из таких, что капец уже. Ржавые там. Погнутые. Но собрать можно скутер. Вот этот джог. Двигатель есть тут. Рама. Вот эту вилку. Колеса будут. Можно будет собрать когда-то еще. Тут много чего нету. Вот этот джог я просто собираю. Можно так много чего собирать. И напишите, если... Я уже снял колесо вот и труба. Тут будет стоять туринг вот тут. С этой вилки я забираю только подшипники и гайку. Будет точно такая же вилка, просто я ее отпескоструил, поменял ремкомплект. Вот эти пыльники, вот эту. Ну то же самое все покрасил. Типа стоковый, просто чтобы опять это все то же самое не делать. Возьму готово. А сюда надо будет купить, я не знаю, смотрел там 1800 перья, 1000 траверса. 3000 гривен надо. Чтобы поставить литье обратно на джог. Ага, и тросик спидометра. Да, он хороший-то. Вот этот тросик еще надо снять. Вот и нашел. Это, наверное, от той рамы, что я только что показывал. Подшипники, гайка. Наверное, да. И вот тут есть вот эта чашка. Ну, что у меня лопнула она. То вот она. Тут ее, правда, кто-то прихвачивал до трубы. Сваркой. Ну вообще, да, это она, да? Да, похоже, это она. Да, наверное, от той рамы. Еще возьму эту чашку отсюда.
А это, ну, может быть, скутер из очень старых запчастей. То мы заварим здесь. Ну, просто металлолом, который, типа, чтобы не выкинуть, можно собрать скутер. Да, но чтобы вилку поставить, то надо вот этот полик отмыть. А ты смотри, тут жесть. А то капец. Это все, ну и плюс его он еще, его надо паять. Его надо паять, ты что гонишь? Короче, это все мыть. А бак? Выка жесть. Это очень жесть. Ты что гонишь? Вот это все надо разруливать. Это сейчас начинается движ, вот это все болото. Это болото или это... А, это заклеили чем-то. Ты что гонишь? Блин, у меня, наверное, нету бака. О, да конечно, да ты что гонишь? Вот это да, ты что гонишь? Ого. Придется заварить бак. Его реально заварить, да? Вот это ж капец. Это надо все разруливать. А бак, крышка, это ж... Ого, ты шо? Это ж не его крышка. Ого. Шо или что это такое? Это, наверное, от термоса. Короче, да. Где тут масляный бак? Вот это все, это же шно. Это все надо смотреть, что это такое. Ты прикинь. Это ж все надо мне будет восстановить. Мне плохо стало. Мне уже плохо стало. Кажется, нету масляного бака. А где масляный бак? Масляный бак. Короче, это... Мне плохо стало что-то. А то просто совет тем, кто тоже будет делать, и вы вдруг разочаровались и все бросили, и у вас ничего не получается. Надо постепенно. Вы не думайте о том, что там что-то надо, там что-то поломано. Короче, берешь одну запчасть и с ней работаешь. Вот смотри, видишь, ее кто-то заварил. И они нарушили цементацию. То есть она, я думаю, была каленая. Ну да, если она лопнула, значит она стальная. И тут, когда варили, вот уже нарушили слой. Просто у меня нету другой чашки. Я поставлю вот так по бокам. Типа сварочные швы, чтобы были справа и слева. Все алюминиевым молоточком. Ну, она не очень плотно зашла, но она зашла. Из-за того, что труба развальцована, ну, разбита, понимаешь, раздолбанная. Немного обстучал. Ну, чтобы оно было плотнее. Ну, чуть-чуть плотнее стал. Так, работаем с каждым элементом по порядку. Все будет нормально, это ничего страшного. Мы работаем, мы потихоньку двигаемся к своей цели. Но не так быстро. Ты же не можешь поставить грязные подшипники с песком, с болотом. Не можешь. Конечно, не. Или замок такой. В общем, все отмываем и потихоньку собираем. Все, он безотказный. Да, он с выработкой, то выработка там, да, сильно выработка есть.
Но он безотказный вроде бы. Главное, чтобы что-то не закрыть в багажнике и потом не взламывать. Просто зацените это. Собираем его. Я хотел его на колеса поставить. Ну, мне на колесах больше нравится его собирать, когда он стоит на колесах. То хотел поставить вилку. А чтобы поставить вилку, то надо вот этот пластик сначала поставить. Было такое страшное, становится нормально уже. Вот уже отмыл, чистенький. Написано ПП. Полипропилен. И вот нашел такой же самый пластмасс. ПП. То есть из него можно вырезать. Вот тут лопнуло. Потом дальше это для лапки. Кто-то вырезал для лапки боковой. Тоже запаяю, бо лапки у меня нету боковой. Ну и вот это. Ну тут длина. Длина 20 сантиметров. 4 на 20. Вот вырезал. Уголочки. И такие кусочки, чтобы паять. Ну, дальше с помощью паяльника буду на прихватке поставлю. Сюда тоже латочка такая. Для боковой подножки. Отлично. Да это еще не паял. Это пока так еще. Только на свои места поставил. Но уже мне нравится. Ну, потому что было ужасно. Сейчас уже нормально. Да, тут пока я настроился. Потом, когда настроился, уже нормально пошло. Вот так получилось. Ну да, ну не очень красиво. Но снизу там не будет видно. И главное, что оно целое, и туда грязь не будет попадать. Ну а что надо? Ну, как я смог, так сделал. Не знаю. Надо опыт. Уголок запаял. Главное, что нету трещины. И что? А что делать? Искать другой пластик? Где его искать? Что? Ну, для тросика. Тут тросик проходит. Или проводка, не знаю. А тут что проходит? Тут где-то что-то проходит. Вот тут, наверное, проводка. Или тут тросик газа, тросик тормоза. Тут тоже что-то проходит. Еще укрепил. Ну, в общем, мне подходит такой вариант. Теперь можно его устанавливать. Тут пока на проволочке поставил, чтобы он на месте был. А тут болтик японский. Тут он на одном болтике. Берем наши подшипнички, смазочку. Это крутая, да? Обильно. Тут снял колесо, тоже посмотрел, смазочка.
Ну, на всякий случай добавил там, что тут все нормально. Угу. Наверное, проводку, то все там. Ну да, наверное, на этом видео заканчиваем, да? Я вот потом отрегулирую, зажму, вот сейчас неудобно. Хочу поставить его на 2 колеса, а это надо двигатель полностью ремонтировать. Ну посмотрим, потом проводку тут надо, пластик.